Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна у студії Костянтин Крупський. Це програма знак якості. В нашому житті вже є фастфуди, тобто швидка їжа. І в нашому житті вже є е фаст-стрижки, е ну тобто такі експрес-стрижки. Вони безпечні, вони небезпечні. Про це сьогодні будемо і говорити. Замить. В студии у нас президент компании «Экспресс-стрижка» Ирина Погодина. Добрый день. Да, здравствуйте. здравствуйте. А, «Быстро и экономно» – это такой вот слоган, которыми «Экспресс-стрижка» привлекает к себе клиентов. Это на самом деле и быстро, и экономно? Или есть какой-то там подвох, знаете, как вот на рекламных бигбордах, там, или вообще там на рекламе там звездочки рисуют, потом делают такие сносочки, что это на самом деле вот так, вот так, вот и вот так. А пишут большими буквами, что вот ну, хочу сказать, что у нас в мереже все прозрачно, и, то есть и быстро и экономно. Прежде всего, это быстро, потому что мы живем в ритме мегаполиса, и у многих есть возможность сделать основную услугу быстро. А как вообще э, выглядит процесс э, ну вот, э, ваших э, услуг, э, вы их предоставляете? Я там записываюсь, я могу позвонить, или я прохожу мимо метро, смотрю, стоит вот э, такой, как, ну, как это сказать, э, малая архитектурная форма, да? чтобы не говорить киоски и вроде бы не салон, да, что-то среднее. Я могу просто зайти и никого не ждать, вот свободное кресло, сел, постригся и ушел. Да, у нас достаточно кресел для того, чтобы вы просто зашли и подстриглись. У нас нет очереди, если вам даже э, нужно будет подождать, то это буквально там 10 минут, это максимум. Угу. Стрижка проходит там 15 минут, и все. То есть экспресс-стрижка длится всего лишь 15 минут? А в основном, да, это основное время э, стрижки. Но в нее входит не только стрижка, это вся эргономичность работы мастера. Раньше, я помню, вот в советское время никто голову не мыл в парикмахерской, то есть это было какое-то, ну вообще, то есть голову мыть. А сейчас даже в экспресс стрижке я понимаю по фотографии, что есть специальный, там, как это сказать, устройство. Устройство, да, головомойник, которым можно помыть голову. Ну, вообще, это называется мойка головы, но у нас как таковой ее нет. У нас клиенты приходят с чисто вымытыми волосами, потому что у нас, ну, вот именно, как вы говорите, фастфуд в индустрии красоты. Угу. Правильно, мне нравится это выражение. Вот. И о, чтобы убрать мелкие волосы после стрижки, у нас для этого есть пылесос. То есть, как вот потом мою голову еще и пропылесосят. Да, получается. это очень приятно на самом деле. А вы можете кому-то отказать из клиентов, допустим, который не пришел с чисто выметыми, э, волосами, потому что, ну, к сожалению, и в нашем мегаполисе есть и такие люди. Да, мы рекомендуем. Мы рекомендуем просто на чистом вымытые волосы, потому что и качество лучше стрижки, ну, и как бы мастеру самому приятнее. Uh -huh. Вот Сказать, что мы прям отказываем всем, это ну, как бы нет, но рекомендуем с чистовыми тами. Мы э, вышли на улицу и сделали небольшой опрос, спросили Киевлян вообще, сколько они готовы потратить на свою прическу. Здесь, я понимаю, вот э, в экспресс-стрижке это 50 гривен, да, или от 50, как идет? Uh -huh. Нет, стандартная цена сейчас на э, 30 гривен, на uh -huh. стрижку 30 гривен, но 50 мне нравится. Скорее всего, так и будет. В скором времени? То а, есть... Да, да, мы Может... планируем поднятие цен. А от чего зависит цена стрижки? Ведь нефть здесь не задействована, да. а газ тоже российский вы не используете. Да? Почему не 30, а почему будет 50? Индексация. Все связано с индексацией. То есть... У нас растет аренда помещения, у нас растет электричество, у нас растут расходные материалы на каждого клиента. Они тоже тратятся, это и одноразовые расходные материалы, то есть воротнички, дезинфекторы. Все в цене выросло. Итак, небольшой, небольшой опрос. Мы вышли к киевлянам, спросили, сколько они готовы заплатить за услуги парикмахера. Возможно, даже здесь пойдут стоимость больше, чем 30 и 50 гривен. Такие цифры мы, наверное, услышим. Смотрим. Чесно кажучи, жодної кофійки. Можливо гривень 500, там ну, 600 максимум. О, 30 гривень, Чесно. Я витрачаю порядка 250 гривень на стрижку. Ну, гривень 300. Не більше гривень 60. Це якщо не, ну, якщо це не дуже такий там великий мастер. Якщо великий мастер, то влада потратити і 300 гривень. Головне, щоб це він зробив достойно, щоб гарна зачіска була, щоб її не спортили. Перекар'я? я до перекаря не ходжу взагалі. Ну не більше 100 гривень. на хорошего я готова заплатить столько, сколько он стоит. 300 так 300, 500 так 500, 1000 так 1000. Главное, чтобы это было супер. Видите, Ирина, здесь даже не 30-50, а 300-500. То есть можно, есть куда расти, получается. Но мы превзошли от ожидания клиентов. А, я к своему парикмахеру хожу уже, наверное, ну, лет 12, он один и тот же. Но я вот, честно говоря, и извините, я сомневаюсь, что к парикмахеру из экспресс-стрижки к одному и тому же я буду ходить э -э, также лет вот, 12, там, 13 и 14. Действительно, хорошего парикмахера найти очень сложно. Вы как вот подбираете персонал для того, чтобы человек хотя бы возвращался просто, как это сказать, к бренду, да, то есть просто приходил, вот он увидел там экспресс-стрижка, о, да, меня там в прошлый раз хорошо постригли, пойду еще раз. Вот я именно и борюсь за это, чтобы приходили на бренд угу. то, что они могут клиент зайти в любой салон и получить предсказуемо хорошую услугу, независимо от мастера. Я понимаю, что зарплаты не очень высокие, и вы, наверное, выбираете студентов, да? Студенты потом набивают руку на нас прохожих, а потом уходят в салоны, где делают такие же прически, но уже за 500-600 гривен. Есть текучка? Э, смотрите, у нас э, текучести у, у мастеров э, вообще нету, uh -huh. ну, то есть вообще нету. Э, клиентов процентов 80 у нас, э, ну, я думаю, на некоторых салонах по-разному, у кого 90, у кого 70, это постоянные клиенты. И посещаемость у нас до 80 человек <coughs> в день. Uh -huh. Вот как вы думаете? А я могу вот записаться, да, вот я знаю, что Ирина Погодина, она хорошо стрижет. Я знаю ее в лицо, я могу взять у нее номер телефона и персонально к ней записываться, и она там делает какое-то окно, говорит, да, приходи, будешь там ехать на работу, забегай. Ну, у нас это не очень приветствуется, но допустимо. А, есть некоторые страшилки, связанные с экспресс-стрижками. А, говорят о том, что якобы служба подвела какие-то там исследования, и что вот именно экспресс-парикмахерские при приводят к тому, что у киевлян участились случаи заболевания гепатитом в полтора раза. Как вы избегаете подобных обвинений и что вы для этого делаете, для того, чтобы санэпидемслужба не могла прийти или могла прийти к вам с проверкой и сказала, о, вы знаете, у вас здесь все хорошо? А вы знаете, я даже, даже рада, что э, санстанция наконец то нами заинтересовалась. Ну, э, именно нами э, меня радует, потому что я знаю, что у нас на салонах все в порядке. А вот э, не, э, как бы сказать, некорректная конкуренция, uh -huh. которая из концепции взяли только цену на стрижку и не соблюдают совершенно там ни санитарных норм, ничего. То есть это больше к ним привлечет внимание, и я даже поддерживаю санстанцию в этом. А, ну, я не, не гарантирую, что прямо вот сейчас мы покажем, как работает санэпидемстанция в вашем салоне, но как поработали наши корреспонденты, они исследовали а, экспресс-стрижку, а, зашли и поинтересовались, насколько это безопасно или это небезопасно. И получился сюжет, журналисты провели такое небольшое расследование, мы сейчас Отлично. его посмотрим. А, замыть. Дочекайтеся. Клієнтів у так званих експрес-перукарень, хоч відбавляй, кажуть, ідеальна чистота їх не хвилює. Головне, що стрижуть швидко та дешево. А ось майстри запевнюють, робочі інструменти в них завжди блищать. Для дезінфекції мають спеціальні розчини. А це так званий ультрафіолетовий стерилізатор. Як розповіли нам у під він використовується для підтримання належного стану вже чистого інструменту та сам по собі не дезінфікує його. Але перукар запевнює у протилежних. Нет, ну почему дезинфицируют? Дезинфицируют, конечно. И вот хорошо. То есть они вот это чисто дезинфицированы. В санепідслужбі кажуть, саме необізнаність може стати причиною зараження клієнтів інфекціями. Зазвичай до таких перукарень немає підводу води, та й дезінфікувати інструменти, враховуючи наплив бажаючих отримати дешеві послуги. Інколи буває ніколи. Особливо в зоні риску знаходяться жінки, що роблять у таких закладах манікюр через порізи брудним інструментам можуть передаватися тяжкі хвороби. Это вирусный гепатит С, В, инфекция могут передаваться. Всі, які викликають різні такі дерматити, дерматози, ультрафіолетові ці ящички, де там щось світиться синеньке, вони всі думають, що там воно знезаражиться, але воно це не знезаражиться. Фахівці кажуть, факти ураження хворобами через брудні інструменти в українських салонах краси не реєструються належним чином. Як немає і перевірок перокарень епідеміологами, їх скасували, щоб не перешкоджати роботі бізнесу. На жаль, через введення мораторію з 2014 року всі суб'єкти господарювання, які відносяться до малого та середнього бізнесу, вони вже не підлягають ніякої перевірки з боку санепідслужби. Наразі контроль за роботою перукарень може здійснюватися тільки громадськими організаціями. Саме така перевірка була проведена нещодавно. Експерти завітали до 26 столичних експрес-перукарень, тільки 7% з них виявилися такими, що відповідають санітарним нормам. Але так як перевірки ця проводилася громадськістю, ніякого лабораторного дослідження не робилося. Фахівці кажуть, це наступний крок, як і відкриття спеціальних курсів для працівників індустрії краси. Попри це, власники так званих експрес-перукарень неохоче вкладають гроші в навчання своїх працівників для таких закладів. Це дуже дороге задоволення. Дарія Сплюхіна, Дмитро Гришко, соціальна країна. А, сюжет посмотрели, но ну, теперь я думаю, да. что э, мы можем его прокомментировать, и э, Ирина Погодина, это президент компании «Экспресс-Тришка», может и что-то там опровергнуть. Ну, во-первых, это не ваша сеть салонов, которая была в сюжете, правильно? Да. И я понимаю, что вы работаете как-то по-другому вообще. Тогда расскажите, как но, ну, видите, вот правильно сказали, все зависит от ответственности мастера. И когда к нам приходит в сеть мастер, он обязательно знакомится и проходит обучение по санит... санитарии, угу. вот, то есть как обрабатывать инструменты, как правильно обрабатывать поверхность, как правильно обрабатывать руки. Затем он, естественно, подписывает бумагу о том, что он ознакомлен и несет ответственность за это все. Затем, соответственно, еще и за мастерами следит управляющий, который э, управляет этими салонами по видеокамере. А я понимаю, что среди клиентов большинство мужчин, то есть на женщин вот не хватает, да, вот этого вот времени, которое подразумевает собой э, термин экспресс. Для женщины уже, ну хотя бы там час, наверное, да, там или по своей жене я могу сказать, что ну полтора минимум. Ну, это для тех женщин, которые не любят долго сидеть в парикмахерских. И у нас, ну просто мужчинам в априори надо чаще стричься, поэтому их и больше. А женщины стригутся тоже у нас. А есть какие-то действительно курсы подготовки, переподготовки ваших сотрудников, когда повышение квалификации, там, я не знаю, там новый стиль, новое веяние, новый инструмент, новый обеззараживатель, и вы обязательно должны это показать. Да, я вот сейчас даже после эфира иду на тренинг для своих сотрудников. Первое – это меняется, всегда меняется клиент. Ну, то есть, чтобы у нас были новые клиенты, и, соответственно, мы могли удержать старых, мы должны соответствовать их потребностям. Вот. Затем мода, конечно, тоже меняется на стрижке. Даже на классические она всегда меняется. Всегда проводится, у нас есть свой обучающий центр, в котором мы проводим семинары и тренинги. Затем по дезинфекции мы совместно с инстанцией проводим обучение именно наших мастеров. Uh -huh. По дезинфекции, по дезинфекторам тоже хочу сказать, что не все дезинфекторы соответствуют ну, хорош, ну, хорошему качеству, нормам и по запаху, и по вот когда на руки наносишь состояние рук после них, также инструменты, чтобы там не, не портились, когда их замачиваешь. А что хочет клиент? Вы говорите о том, что клиент меняется. Вот, допустим, сколько существует уже а, сеть экспресс-стрижка? Три года. А, что раньше хотел клиент в 2012 да, году? В 2013 да. И что сейчас он хочет, ну, практически уже в 2016 году? Ну, смотрите, сейчас более клиент стал сдержаннее. Вот вообще, в принципе, украинский народ меняется, и мне очень нравится. Нету вот этого пафоса, мы более европейскими становимся, нету вот снобизма такого, все больше идет к минимализму, к экологичности. Вот, и потребности клиента чуть, чуть другие, в безопасности в той же. Раньше никто там и не задумывался, когда заходил в парикмахерскую, о безопасности. Вот, а сейчас, ну, конечно, мы всегда, что, -то, что тогда соблюдали эти нормы, что мы сейчас соблюдаем, просто сейчас это более, ну, как бы афишируют. А за мить мы ми узнаем, есть ли какие-то дополнительные услуги у мережи «Экспресс-стрижка». Дочекайтеся. Кроме стрижки и то, что после этого очень приятно э, уберут все лишние волоски э, с тебя из головы там, пропылесосят, есть ли какие-то дополнительные услуги, там, маникюр или что-нибудь еще? Маникюра у нас нету, у нас как раз э, концепция стрижки, э, но дополнительные услуги у нас действительно есть. У нас есть такие как укладку можно сделать, э, потом плетение косичек сейчас очень актуально, узоры на голове у э, мужские. Э, вот. Ну, и а можно еще коррекцию бровей сделать. Угу. А есть ли какая-то сезонность? Понятно, что, допустим, ну, косичку летом заплести, ее все увидят. А сейчас осень, потом будет зима и там ранняя какая-то весна. А наверняка не имеет смысла ничего плести, потому что все это под шапкой, оно никому как-то вот не видно. А сокращается ли количество клиентов осень, зима и весна? То есть есть такая сезонность такая? Да, есть, действительно есть. А дети тоже приходят и вы тоже их стрижете или вы больше ориентированы на... Ну, там, на клиента там, более взрослого. Ну, как же без детей, конечно. У нас даже в некоторых салонах есть такие детские столики там с игрушками. Общественные организации говорилось о том, что якобы сейчас станная не проверяет, потому что есть постановление о том, чтобы не мешать малому там, и среднему бизнесу, но общественные организации заходят и да. говорят о том, что из 100, ну, допустим, там, салонов, только 7 работают вот по нормам, которые устраивают эти общественные организации. Мы не знаем, что это за нормы, но я м, уверен, что вы входите в эти 7%. Как проверяют общественные организации? И вас проверяли ли? А, да, проверяли, нам даже дали вид знаку. То есть у вас в каждом салоне вот и висит вот эта вот э, грамота о том, чтобы прошла проверку общественной организации, там, ну там, там, вымпел, Ну да, да, но еще не висит в каждом салоне, еще не успели. Мы, ну, нам буквально вот на днях дали эту грамоту вид знаку. Вот, и да, будет висеть на всех салонах. Мы этим гордимся. У нас раньше был план на, вот, на, как бы, на пятилетку. Есть какие-то планы и можно ли планировать сейчас какой-то бизнес в Украине в теперешней ситуации экономической, там, политической и какой угодно? Вот Есть какие-то планы на 2016 год? Открыть столько-то? Но мы не переставали развиваться. У нас мы зашли под брендом Хайркат Экспресс в Европу. Также мы сотрудничаем с Россией. И, и в Украине мы развиваемся уже в регионах. Ивано-Франковск, Винница, Житомир, Хмельницк. Ну, кризис, ну, я не знаю. Я... В кризис это время для того, чтобы пересмотреть свое отношение ко всему. Тому в какой та плюс в там є. А з нами сьогодні була Ірина Погодіна. Це президент компанії Експрес-стрижка. Говорили власне про експрес-стрижку. Дякую, що завітали до нас. Спасибо вам тоже. Отже, з цієї програми знак якості я зрозумів, що несе так погано, коли стосуються приставочки ФАСТ, «фастфуд», Фуд, Фаст-стрижка. Треба обирати і знатися. Для цього і існує наша програма «Знак якості. Якщо вам цікавить інша якась тема, заходьте на наш сайт Соскраїна.ком залишайте назву цієї теми, і ми її у програмі Знак якості обговоримо. До зустрічі.